Улыбалась летняя заря, еще в сонном покое, в дубовой рощи тишина приятных чувств встречает нас с рассвета, озеро святое и блеск от солнца в водной глади утонув. Мы не впервой тут, но мы вновь приходим ради прогулки насладиться красотой. От прелести такой чуть не с ума мы сходим, побыть на озере на пару с тишиной. Маршрут один, и что красиво, все снимаем, запечатляем все на свой фотоаппарат. Следы на чистом на песке мы оставляем, живет еще, пока природа это факт. Любовь к природе с детства самого питаю, и в том числе святое озеро люблю. Я с каждым разом о нем что-то сочиняю. Такой вот факт, об этом много я пишу. Здесь все присущее величие святого, куда ни глянь, природы дивные черты. Хоть летнего, осеннего, хоть зимнего, весеннего, все расположено для этой красоты. С меня усталость дух святого снимет, святой источник даст чистой воды. Природа здесь меня по-своему обнимет, а я ей благодарен ото всей души. Я поклонюсь ей и скажу спасибо за теплый тот прием, что обогрело нас, что так желанное и все, что тут красиво и тянет постоянно нас какой-то раз. Нам не устать тобою любоваться, а Боже, ты создал красивое навек. Не допусти того, чтоб кто-то надругался. Остановись, пока не поздно, человек.